Коллеги, всех приветствую на канале Трудовичков, с вами Сергей, специалист по охране труда. Сегодня мы снова будем трудиться на благо наших сотрудников и узнавать для себя что-то новое. На повестке дня, собственно, новости по охране труда, которые, напоминаю, собраны в отдельном одноименном плейлисте для вашего удобства. Итак, приступим. Согласно постановлению правительства РФ от 6 мая 2024 года номер 583, с 1 сентября 2024 года вступают в силу новые правила аттестации для получения права на выполнение работ по специальной оценке условий труда или САУТ. Теперь статус эксперта будет присваиваться заявителю, успешно прошедшему аттестацию. Сведения о нем будут внесены в соответствующий реестр, подтверждаемый выпиской из него. До внесения этих поправок статус эксперта получали лица, имеющие сертификат. Теперь заявитель сможет пройти аттестационные испытания в форме дистанционного тестирования через единую систему идентификации для государственных услуг. Если необходимые функциональные возможности отсутствуют, тестирование будет проводиться в указанном в уведомлении месте. Видеофиксация процедуры тестирования станет обязательной. Минтруд примет решение о внесении сведений в реестр экспертов, осуществляющих специальную оценку условий труда в течение одного рабочего дня. Выписка из реестра формируется автоматически, будет удостоверять право на выполнение работ по САУ. Проект приказа МЧС России об определении порядка, видов, сроков обучения лиц, осуществляющих трудовую или служебную деятельность по программам противопожарного инструктажа, требований к содержанию указанных программ и категорий лиц, проходящих обучение по дополнительным профессиональным программам в области пожарной безопасности, предусматривает, во-первых, замену действующего приказа, во-вторых, обязательное обучение сотрудников организаций и индивидуальных предпринимателей с 1 марта 2025 года и также продление срока действия до 1 марта 2031 года. Также разрабатывается проект приказа МЧС России о внесении изменений в приказ МЧС России от 5 сентября 2021 года номер 596 об утверждении типовых дополнительных профессиональных программ в области пожарной безопасности. МЧС России предлагает обновить систему проверок. Приказ МЧС России 4 февраля 2022 года номер 62 заменяет единый проверочный лист на 28 новых. Они занимают более 730 страниц и делятся на две категории – межотраслевые и отраслевые. Межотраслевой проверочный лист охватывает область защиты населения и территорий от чрезвычайных ситуаций. Отраслевые листы ориентированы на организации, деятельность которых регулируется определенными ведомствами. Например, Минтранс регулирует несколько направлений, включая железнодорожный транспорт, автомобильный транспорт и аэропортовую инфраструктуру. Другие ведомства также имеют специализированные проверочные листы. Обновление представляет ведомствам более точные инструменты для оценки соблюдения требований безопасности и других нормативов. Это повышает эффективность надзорной деятельности и способствует улучшению условий деятельности в различных секторах. Новые проверочные листы вступят в силу в третьем квартале 2024 года. Минтруд РФ внес поправки в приложение номер 1 и 2 от приказа от 20.04.2022 номер 223-Н, которые регламентируют порядок расследования производственных и несчастных случаев. Поправки вступают в силу с 1 сентября 2024 года и будут действовать в течение 4 лет. Обновленный порядок оформления акта Н1С о несчастном случае будет применяться при рассмотрении обстоятельств произошедшего в органах следствия и дознания, экспертных организациях, судебных инстанциях. Для его составления вместо бланка формата Н1 ЧС будет использоваться форма номер 4, собственно, содержится во втором приложении к приказу номер 223Н. Акт формы Н1С будет утверждаться на основании единогласного решения комиссии, занимавшейся расследованием факта травматизма, или инспектора труда в случае самостоятельного расследования этим должностным лицом. Документ будет оформляться в том числе, когда нужно будет продлить сроки расследования для определения причин несчастного случая и выявления лиц, причастных к нарушению правил охраны труда. С 1 июля 2024 года в России вводится уголовная ответственность за неоднократное нарушение требований к антитеррористической защищенности объектов. Собственно, федеральный закон от 31 июля 2023 года номер 398 ФЗ вносит изменения в Уголовный кодекс, дополняя его статьей 217.3. Наказание наступает после неоднократного привлечения к административной ответственности за аналогичные нарушения. Во-первых, если по неосторожности причинен тяжкий вред здоровью человека или причинен крупный ущерб на сумму более 1 000 000 рублей. Во-вторых, если по неосторожности причинена смерть человека. И в-третьих, если нарушение повлекло по неосторожности смерть 2 и более лиц. Уголовное наказание
наказание будет применяться, если виновный 2 и более раз в течение 180 дней привлекался к административной ответственности. Сумма крупного ущерба должна превышать 1 миллион рублей. Если преступление причинило ущерб более миллиона рублей или тяжкий вред здоровью человека, наказание будет штраф до 80 тысяч рублей или в размере дохода осужденного за 6 месяцев. Также в этом случае виновному грозит лишение свободы на срок до 3 лет и запрет занимать определенную должность. А если же преступление привело к смерти одного человека, тюремный срок увеличится до 5 лет. Если 2 и более человек, то до 7 лет. На данный момент в Москве более 100 тысяч курьеров, которые ежедневно доставляют 500 000 заказов. Их работа помогает уменьшить количество поездок на личных и коммерческих автомобилях, что положительно влияет на дорожное движение в столице. Собственно, новый стандарт содержит требования к идентификации сотрудника курьерской службы, его внешнему виду, транспорту и рабочей сумке. Также документ описывает развитие инфраструктуры. Собственно, в документе имеются такие этапы внедрения стандарта, как: первый этап: с 15 мая 2024 года начнут действовать правила в отношении внешнего вида сотрудников. А во втором этапе с 1 октября 2024 года вступит в силу требования о номерных знаках на сумках и транспортных средствах, а также элементах светоотражения на сумке и одежде. Сумка и одежда должны быть чистыми, с различными понятным цветом, логотипом компании. Курьеры должны носить брюки или удлиненные штаны и закрытую обувь. С 1 мая 2025 года начнут действовать требования к транспортным средствам. Они должны быть сертифицированными и оснащенными передней и задней фарой, тормозами, боковыми световозвращателями, номерными знаками, звуковыми сигналами, и предельная скорость не должна превышать 25 км в час. Передвигаться на самокатах и велосипедах можно по пешеходным дорожкам, тротуарам, объектам велоструктуры, по обочине и по левому краю дорог, где установлена максимальная скорость 60 км в час. Компании должны создать условия для правильной парковки транспортных средств и их сотрудников, чтобы поддержать порядок на парковочных местах и перед входом на склады. Курьеры обязаны пройти обучение безопасному управлению мобильным транспортным средством в корпоративном университете московского транспорта. Для допуска к работе нужно получить цифровой профиль и успешно справиться с контрольным тестом. Что ж, друзья, на этом все. Надеюсь, вам было интересно. Ну, а чтобы я узнал, было интересно и полезно или нет, прошу оставлять обратную связь в комментариях. Ставьте лайки, дизлайки обязательно. Делитесь нашими видео где только можете. Я буду благодарен. Так сказать, примите непосредственно участие в развитии нашего канала. Ведь вместе мы сделаем мир безопаснее.